Всем привет, друзья! Мы картошечку копаем. Пернешки рядом лежат, да? Да, единич. И привязали, чтобы не убегал. Шкура за котами бегает. Тимоха! Тима! Иди сюда! То он бегает, иди сюда! Покоя им не дает. Тимоха! Тима, иди сюда, Тимон. Тимоха. Ох, это Тимоха. Стойте. Бегать надо, ага, мои девочки. Бегать надо, да, Лаймочка. Бегать надо, мои девочки. Не пускают звери, скажи, хозяева такие. Пернешка. Ну, никак без привязи Лайма у нас не может. Да, Лаймочка? Лаймочка? Полежите, мои хорошие. Лайма, дай ему, пусть он полежит. Лайма, ну и задира ты. Как черти в земле. Огород и собачек с собой взяли. На природе, да? Что-то увидали. Чего там увидали? Собака бегает дворовая чья-то, да? Лайма. Там вдали домик наш стоит, строится. Крыша он желтая. Привязали звери, привязали их, да, Лайма, не пускают бегать, ага, не пускают бегать девочку. Берняша, так вот, полежите маленько на солнышке, тоже последние денечки, тепло, грязь слякоть начнется опять. Все, успокоились. Все, хозяйке можно идти копать картошку. Лайма, успокоилась? Все? Тут дурачились. Кое-как успокоили их. Привязали на кол, как телят на огороде, чтобы не убежали от нас. Да, Лайма, привязали, скажи, нас, звери такие. На улице хорошо, тепло. Классно, последнее тепло уходит от нас уже. Да? О, Тимоха крадется. Тимон, все хозяйство с нами. Все хозяйство. Тимоха донимает их, бегает и все, а им надо тоже бегать за ним. Тимочка? А, Тимочка? Возле кабачков сел. Чего охраняешь кабачки?